Друзья и гости моего канала, всех приветствую! Сегодня мы будем готовить очень вкусные рубленые котлеты с куриной печенки. Нам понадобится 500 грамм куриной печенки, 2 сырых картошки, пол морковки, 2 луковицы, чеснок, 2 яйца и 2 столовые ложки муки и майонез лук нужно нарезать очень мелкими кубиками. Морковку с картошкой нужно потереть на крупной терке. 5 крупных зубчиков чеснока либо пропустить через пресс, либо порезать мелкими кубиками, либо натереть на терочке. В миску мы положили 2 столовые ложки майонеза с горкой, перец. Будем добавлять печенку Порезанная кубиком лук. Два яйца. Немного добавим соли. Мы переложили побольше посуду. Добавляем морковку и картошку. Также добавляем чеснок. 2 столовые ложки с горкой муки. Мы все тщательно перемешали. Оставим в холодильнике на час, чтобы все наши ингредиенты подружились, просолились и настоялись. Прошел целый час. Сейчас будем обжаривать наши котлеты. Котлеты обжариваем не на большом огне с накрытой крышкой. Друзья и гости моего канала, сегодня мы приготовили очень аппетитные, вкусные котлеты. Вам понравился рецепт? Поставьте лайк, напишите комментарий. А мы еще увидимся. Пока-пока!